Здравствуйте, я Анна Куровская. Моя компания занимается бухгалтерским сопровождением предприятий. Сегодня я хочу поговорить про уставный капитал. При регистрации компании учредители должны определить размер уставного фонда. Законодательством минимальный размер не определен. Он может быть равняться как 100 гривен, так и быть несколько миллионов. Однако, если компания имеет большие долгосрочные планы, то нежелательно делать уставный капитал слишком маленький, потому что часто партнеры и клиенты обращают внимание на этот фактор при принятии решений, работать ли с такой компанией или не работать. Уставный фонд должен быть поделен в процентном соотношении между несколькими учредителями, если их несколько. Если он один, то 100% принадлежит этому учредителю одному. Чем регламентируется уставный фонд? Такими акт, законодательными актами ⁇ закон Украины про господарские товариства и Цивильный кодекс Украины. Как формируется уставный капитал и есть ли штраф, если его не пополнить своевременно? Вносить, формировать уставный фонд, вносить деньги или другие активы можно в течение года. Как это происходит? Если это деньги, предприятие вносит деньги на расчетный счет в банке, в котором их открыт расчетный счет, и уже может пользоваться этими средствами на свои хозяйственные нужды. Что делать, если прошел год, но уставный капитал не сформирован? Штрафов за это не предусмотрено, но в законодательстве сказано, что учредители должны принять одно из трех решений. Первое. Либо исключить из участников предприятия то лицо, которое не сделало взнос. Второе, уменьшить уставный капитал или перераспределить доли между учредителями. И третье, ликвидировать предприятие. Уставный фонд можно также и увеличивать. Если сначала зарегистрировали одну сумму, но учредители готовы еще внести инвестировать в предприятие, то регистрируется увеличение уставного капитала. Делается только после того, как уже пополнена данная зарегистрированная сумма. На этом все. Подписывайтесь на мой канал, получайте полезную информацию. До новых встреч.